торжественная церемония вступления в должность главы администрации Липецкой области объявляется открытой. Слово для информации об итогах выборов главы администрации Липецкой области предоставляется председателю избирательной комиссии Липецкой области Алтухову Юрию Ивановичу. Уважаемые друзья, 14 сентября 2014 года состоялись досрочные выборы главы администрации Липецкой области. Избирательная кампания проходила строго в рамках федерального закона об основных гарантиях избирательных прав и права на участие в референдуме граждан Российской Федерации и областного закона о выборах главы администрации Липецкой области. Из 8 кандидатов, выдвинутых региональными отделениями политических партий, 5 кандидатов были зарегистрированы комиссией области и внесены в избирательный бюллетень. По итогам голосования 14 сентября избирательная комиссия Липецкой области единогласно утвердила результаты досрочных выборов главы администрации области и подписала протокол о результатах выборов.
Таким образом, в голосовании приняли участие 452 916 избирателей, что составляет 47,57% от общего числа внесенных в списки избирателей на момент окончания голосования. По результатам выборов законно избранным на должность главы администрации Липецкой области является Олег Петрович Королев, выдвинутый Липецким региональным отделением Всероссийской политической партии «Единая Россия», получивший 369 997 голосов избирателей, что составляет 81,83%, то есть более половины голосов избирателей, принявших участие в голосовании. Мяков Иван Васильевич, выдвинутый в региональном отделении в Липецкой области Всероссийской политической партии «Аграрная партия России», набрал 13 813 голосов избирателей или 3,5%. За Подгорного Владимира Михайловича, выдвинуто региональным отделением в Липецкой области Всероссийской политической партии «Партия пенсионеров России», проголосовало 13 994 избирателя или 3,9%. В поддержку Родионова Владимира Николаевича, выдвинутого региональным отделением политической партии «Казачья партия России», отдано 11 918 голосов избирателей или 2,64%. Хальманчук Максим Валентинович, выдвинутый Липецким региональным отделением политической партии ЛДПР, набрал 32 728 голосов избирателей или 7,24%. Следует отметить, что ни одной жалобы в день голосования на нарушение избирательного законодательства не поступило. Официальное опубликование результатов выборов состоялось 17 сентября в Липецкой газете. А 18 сентября на своем заседании избирательная комиссия Липецкой области приняла постановление о регистрации главы администрации Липецкой области Королева Олега Петровича и выдаче удостоверения об избрании главой администрации Липецкой области. Поздравляю вас, Олег Петрович, с избранием на должность главы администрации Липецкой области. Я рад, что сегодня управлять регионом продолжит опытный и сильный руководитель, которого поддержали избиратели Липецкой области. Вручаю вам удостоверение как вотум доверия населению области. В соответствии со статьей 40 Устава Липецкой области для принесения присяги приглашается Королев Олег Петрович. Я, Королев Олег Петрович, вступая в должность главы администрации Липецкой области, клянусь верно служить населению области, добросовестно выполнять возложенные на меня высокие обязанности главы администрации области, соблюдать Конституцию Российской Федерации, Устав и законы Липецкой области. Согласно Устава Липецкой области, Олег Петрович Королев официально вступил в должность главы администрации Липецкой области. Заместитель полномочного представителя президента Российской Федерации в Центральном федеральном округе Зязиков Мурат Магометович. Уважаемый Олег Петрович, уважаемый владыка, уважаемые коллеги, мы с вами
свидетели того, как один из лучших губернаторов не только в Центральном округе, но и у нас в целом в стране вступил в должность. Сегодня прозвучало, что нет ни одной жалобы. И сегодня же мы говорили о том, что очень высокий процент. Это доверие. Доверие, оно всегда порождает только доверие. Доверие – это очень взаимное. И сегодня мне хочется, пользуясь такой прекрасной возможностью, поздравить Олега Петровича с этим и передать слова искренней благодарности за работу и поздравления от полномочного представителя президента Российской Федерации в Центральном федеральном округе Александра Дмитриевича Беглова. Олег Петрович, он очень много сделал для решения социально-экономических вопросов в области. Он очень много сделал для того, чтобы была консолидация общества в вопросах безопасности. Ну и буквально вчера мы с вами были свидетелями того, как проходил Государственный совет заседание, где и также очень активно, как и на предыдущих площадках, всегда губернатор Липецкой области не просто дает предложения, а дает конкретные предложения и их не просто декларирует, а и реализует. Вчера было отмечено, да и мы с вами являемся свидетелями того, что в область приходят инвестиции. Инвестиции приходят только туда, где их ждут, я бы даже сказал, где за них борются. И сегодня мы знаем, что это Липецкая область. Это образец такого динамичного развития. Это область, где решаются многие социальные вопросы. Я еще раз хочу поздравить, пожелать бодрости духа, уверенности, ну и так держать. Все остальное вы знаете, Олег Петрович. Да, еще один момент, что Олег Петрович это один из самых надежных в команде нашего национального лидера Владимира Владимировича Путина. Председатель Липецкого областного совета депутатов Путилин Павел Иванович. Уважаемый Олег Петрович, позвольте мне, конечно, вначале от имени всех депутатов областного совета, да и в целом всех депутатов Липецкой области, поздравить вас с убедительной победой на выборах и пожелать новых успехов на предстоящую пятилетку. Олег Петрович, все-таки одержанная победа, более 80%, это говорит о той поддержке избирателей, политики, которую ведете вы в своем регионе вместе с президентом Владимиром Владимировичем Путиным. Олег Петрович, на каком бы посту вы ни трудились, вот так быстренько перечислю, председатель колхоза, секретарь крупнейшего райкома партии, Трест Водстрой управляющим, председатель областного совета, вы сегодня главой, вы всегда перед собой и своей командой ставили высочайшую планку и всегда ее с успехом преодолевали. И, конечно, очень приятно, коли работаю председателем областного совета, сказать, что мы гордимся тем, что особенно как политики вы больше всего и впереди всего раскрылись именно когда возглавили областной совет. А возглавили в те 90-е годы, когда кругом был политический хаос, неразбериха. За эти годы вы многие сделали. Приняты были законы основные о выборах главы Липецкой области, и устав области, и регламенты, и до сих пор мы по ним работаем и по ним сегодня живем. Олег Петрович, конечно, что там говорить? Это говорит о том, когда уже стали вы главой области, возглавляя уже более 16 лет, это сказалось у вас жизненный опыт, политическая мудрость, умеете принимать в нужный момент самые правильные и, хочу сказать, смелые решения. И, конечно, итог этой работы говорит о совместной работе и исполнительной, и законодательной власти. Олег Петрович, сегодня хотелось бы пожелать новых творческих успехов. Конечно же, их впереди много задач. Планка вы всегда поставите высоко, я думаю, на этот раз. Мы это видели в прибыльной вашей работе. И будьте уверены, что депутаты областного совета, да и все депутаты не только рядом, они вместе с вами. Высокопреосвященный Никон, митрополит Липецкий и Задонский.
Ваше Высокопревосходительство, уважаемый Олег Петрович, сердечно поздравляем и лично, и от всей метрополии вас в такой великий день инаугурации, когда вы назначаетесь опять 5 лет быть с нами, непосредственно и в труде, и в ваших послушаниях, и в той общественной работе, которая возлагается на вас по вашей должности. Наша Липецкая область по православию входит в число 5 областей. Это заслуга, прежде всего, ваша, потому что вы очень много сделали совместно с церковью, восстанавливая и храмы, и монастыри, и духовную жизнь, и связь с народом. Я рад то, что нахожусь рядом всегда с вами. Я рад то, что еще мы с вами потрудимся и можем, может быть, еще какой-то духовный рубеж пройдем для того, чтобы в нашей области было всегда бы мир, радость, долготерпение. И я еще раз поздравляю, Олег Петрович, вас с тем, что вы с нами, потому что если, как старцы говорят, дерево пересаживать каждый год, то плодов не жди. И я думаю, мы теперь от вас будем ожидать плоды ваших новых дел. Слово предоставляется генеральному директору закрытого акционерного общества «Роспечать», заслуженному работнику связи Российской Федерации, почетному гражданину Липецкой области Полуказаковой Валентине Ефимовне. Уважаемый Олег Петрович, вы истинный российский интеллигент. Вы уроженец нашей земли Липецкой. Вы снискали такое уважение, такое отношение, что сегодня такие цифры, которые объявили, и мне вчера была на коллегии Министерства связи, очень кланялись вам за то, что у нас самая читающая область в Российской Федерации. Это дорогого стоит. Я от всей души желаю вам крепкого здоровья, такой же работоспособности, та, которая была. И я думаю, что Липецкая область первая будет в Российской Федерации по всем показателям. Спасибо вам большое. Здоровья, здоровья, здоровья. Слово предоставляется главе администрации Усманского муниципального района Мазо Владимиру Михайловичу. Уважаемый Олег Петрович, я поздравляю вас от глав муниципальных образований районов с избранием вас на должность главы администрации Липецкой области. Липчане 14 сентября сделали свой выбор и дали высокую оценку вашей работе в должности главы администрации нашей области. И доверие, которое оказали наши избиратели, придя на избирательные участки, это самый высокий показатель нашего доверия вам. И я хочу сказать, то доверие, которое выразили липчане, это авторитет, обретенный вами за годы управления нашей области.
И я хочу сказать, что огромное спасибо от всех жителей нашей области за те высокие показатели, которые вместе с вами область достигла в экономике, в социально-экономическом развитии, в культуре. Область динамично развивается. Желаю вам, уважаемый Олег Петрович, здоровья, благополучия, всего самого доброго на благо развития нашей области. С избранием Олега Петровича Королева на должность главы администрации Липецкой области поздравили президент Российской Федерации Путин Владимир Владимирович, председатель правительства Российской Федерации Медведев Дмитрий Анатольевич, председатель Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации Матвиенко Валентина Ивановна, председатель Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Нарышкин Сергей Евгеньевич, министры, руководители федеральных агентств и служб, главы республик, руководители регионов. Всего свыше 400 поздравлений от политических партий, учреждений, предприятий и общественных организаций Российской Федерации и Липецкой области. Глава администрации Липецкой области Олег Петрович Королев. Ваше Высокопреосвященство, Владыка Никон, Ваше Преосвященство, Владыка Максим, уважаемые дорогие ветераны, создавшие замечательную область, ветераны области, дорогие единомышленники, сплоченные целью возрождения вместе с президентом страны Великой России и желание внести свой вклад в продолжение дела наших отцов, создавших такую замечательную область, дорогие гости. Очень-очень символично, что вступление в должность в Липецкой области проходит буквально на вторые сутки после, я уверен, исторического заседания Государственного Совета России, на котором президент страны Владимир Владимирович Путин по сути заявил о новом экономическом курсе и о потребности политической, исторической и мессианской, как России, рывке России по использованию всех элементов возможностей для этого рывка, главным из которых является сплочение нации, которая после Олимпиады, после возвращения к себе на родину Крыма, после вот такого замечательного последних лет подъема России во всех ее составляющих, которое, как сплочение, дает величайшую возможность для нашей страны. И сегодня, буквально на второй день после такого, уверен, исторического Государственного Совета, вступая в должность главы администрации области, я уверенно и вам лично, и от вашего имени президенту страны, правительству Российской Федерации, Федеральному собранию, нашим ветеранам заявляю, что Липецкая область к исполнению этой исторической, если хотите, миссии, задачи исторического рывка России, Липецкая область подходит сплоченной. Сплоченной духовно, нравственно, исторически, интеллектуально, особенно понимая, что это сплочение, даже если кто на него не способен или не готов, исторически востребовано костьми и жизнями миллионов россиян, тысячелетняя история которых пронизана великим служением землянам, миру, людям, ни злу никогда, ни нечисти никогда,
ни наживе, никогда, а только лишь спасению. И сирых, и слабых, и кого только не спасал русский солдат, офицер, гражданин. И так все 1000 лет. Область доказала своей деятельностью за последние десятилетия и за всю историю ее становления, что здесь собрался вот такой замечательный сплоченный коллектив разных поколений, разных национальностей, которые объединены желанием обеспечить жизнь свою, своих семей, своих детей, своей малой и большой родины, желанием ответить на во многом и часто трагическую историю России, продолжением этого подвига, служения людям, государству, обществу, миру и добру. Область доказала свою нужность, полезность на всех крутых направлениях, будь то самые тяжелые годы перестройки, когда именно Липецкая область первой в России, и поэтому первый визит вновь избранного тогда президента страны Владимира Владимировича Путина в 2000 году был именно в Липецкую область, потому что здесь уже ковалось новаторство, подъема сельского хозяйства, промышленности, развитие малого и среднего бизнеса, всего остального. Область доказала, что она есть одним из локомотивов, и им останется по развитию самой себя и России на всех ключевых направлениях, а значит и способны на то, чтобы выполнить вчерашний призыв и поручение президента страны, данное на историческом, как я считаю, и так и будет, заседании Государственного совета по обеспечению исторического рывка России. Я благодарю каждого из вас за сделанное, подчеркиваю, чтобы не было понятно, за сделанное на выборах, за сделанное в истории, за сделанное каждым из вас, стоящими за вами коллективами, единомышленниками, потому как на сегодняшний день даже не преданный только лишь добру, а иногда и злу человек замечает, что нет ни одной из сторон жизни или деятельности, области, которые бы не улучшались. Я благодарю вас за десятилетия совестливого, патриотичного, отданного другим труда во благо тогда молодой, сегодня зрелой Липецкой области, который вы, как своей малой родиной, и как одним из замечательных драгоценных камней в короне Российской империи приумножаете и бережете. Я благодарю президента страны Владимира Владимировича Путина за доверие, с которым он относится и ко мне лично, и ко всей области, и в делах, и в помыслах, и в свершениях. Я благодарю правительство Российской Федерации за сложение во всех усилиях по исполнению поручений президента страны и мобилизации области. Я благодарю ветеранов нашей Липецкой области за сделанное и продолжаемое делать той великой героикой свершений, которую вы сотворили во благо своих имен и нашей истории, во благо будущего, в котором так хотелось бы, чтобы ваши ветеранов, дети и внуки жили бы, и так будет, в горделивой, великой, воспрявшей страны Мессии, страны цивилизации, страны, которую так уважает Господь Бог. Я благодарю наших избирателей за то, что мудрость их оказалась столь велика, что им и каждому из них уже понравилось работать хорошо. Липчане работают замечательно,
на всех направлениях. Хоть ты промышленник, хоть ты селянин, хоть ты интеллигент, хоть ты работник транспорта, жилищно-коммунального хозяйства или иных финансовых, иных структур, работает теперь ободренно. Ему, этому замечательному труженику, скромному, понравилось работать хорошо. Так держать, дорогие липчане, так держать по исполнению поручения президента по обеспечению исторического рывка России. Так держать и нашей команде, и не только эти 5 лет, а в целом направлении развития, чтобы каждый из вас и каждый из нас, и мы вместе взятые, хранили добрую память о старших и могли бы сделать так, чтобы память и о нас была тоже хранимой. И чтобы милость Божья, с которой сегодня обратился к нам наш митрополит и владыка, не покидала нас никогда, потому как Господь всегда любил и поддерживал мученическую Россию в ее великих благах, которые она творила жественно, мученически, но в то же время героически, гордясь и любуясь этой и такой историей и жизнью. Спасибо. Быть добру. Торжественная церемония вступления в должность главы администрации Липецкой области Олега Петровича Королева объявляется закрытой.